Так, это озеро Чеха. Сегодня мы пришли на рыбалку с внуком Александром. Вот он, он сидит. Приветствует уже нас. Но рыбалка, наверное, будет правильно называться не как настоящая рыбалка, а как неправильная рыбалка. А почему, сейчас в этом убедитесь. Вот я сейчас показываю, с чем мы тут пришли. Ходи. о, -о, -о. Вот это мы принесли карасиков сюда. Поэтому и рыбалка называется неправильной. Все в озеро, с озера рыбку ловят, а мы будем рыбку в озеро пускать. Все, давай, Саша. Так ты каждый по одной, ты что? И давай. Да. Ну, так я ж. Вот, вот. Вот, конечно да сейчас сейчас они отойдут все они отойдут ну вот пошли наши карасики потихонечку вот ныряют ныряют на ну бейки. Ага, все отсюда ушли. Ну вот, вот и все ушли. Ну все, пусть растут и размножаются. Да, типа штук может 20 они уже помер. Вот так. ничего. Скоро вообще будем запускать. Да. Так что выращивай еще. И будешь запускать.